Знаете, почему с возрастом суставы начинают болеть все чаще? Сначала хруст, потом скованность, ну а дальше боль даже ночью. Причина очень простая. Мы теряем гиалуроновую кислоту. А ведь именно из нее состоит суставная смазка, синовиальная жидкость. И без нее суставы трутся в сухую. И пока вы не восполните вот этот дефицит, не помогут вам никакие мази, ни процедуры. При этом есть способ каждое утро пить 30 мл вкусного сиропа с природным комплексом. А он работает как раз изнутри. Восполняет уровень гиалуронки, питает хрящ и запускает обновление суставной ткани. 3-4 месяца и ваши движения снова свободны. Интересно? Напишите в комментах «хочу», если вас это действительно заинтересовало. А я расскажу подробнее на личной консультации.